Привет! Если вы не заняты, то подпишитесь на канал The Black Wash. У него выходят крутые видео про игры. Ну а мы начинаем. Всем привет, с вами Мистер Фокс. И сегодня мы будем играть Don't Starve Shipwrecks. Ну мы начинаем. Так, ага. Выживание тут и продолжим. С тех пор я так собираю ветки и собираю морковку, кремень. Как же без него? Ладно, идем, короче, такие, типа, Санечка, типа, думаю, блин, почему я шевелицу? Эх, Максвелл, я отомщу тебя когда-нибудь, ты поганая ты тварь. Ладно, кремень. Чё тут у нас получится? Топорик есть? Нет топорика. Блин, ну возьмем топорик. Зачем кирку? Все это. Веточки. Без них никуда. Рубить! Халк рубить! Халк ломать! Вот, собираем. Я буду крутым лесорубом по имени Мистер Фокс. Да, и почти звучит. Рубим, поливаем. Ну, шишки у нас будут... будет в роях костра у нас сниматься. Семена. Еще семена. Цветочки, без них никуда. Так, вот это все убираем. Рубим. Я поставлю такой шалаш, такой типа, и лагерь свой будет. Буду развивать свой интеллект в этой игре. Наверное. Но это еще не факт. И так, как вы понимаете, это мое первое видео, но не последнее. Но это я могу пообещать, конечно же. И да, спасибо моему монтажеру. Его зовут The Black Wash. Он мне помог с монтажом, так-то будет помогать. А пока мы все рубим деревья. Все, рубим. Так, пока мы день, а я еще до сих пор ничего не сделал. Ладно. Так, собираем. Ага, так, ага. Ну, в общем, собираем. Ладно, карта. Маленькая. Надо расстояние провысить. Пойдем путешествовать, мой юный друг. Идем. Семена, без них никуда. О, дорожка по ней будет легче идти. Так, собираем ягоды. Я буду их хапать. А птички завидовать. Поняли, птички? О, безмозглые вы тварюги. А куда же дорожка-то ведет? Пошел вон, ворона карканная. Во, слишком дерзко. Идем. Эх, дорожка длинная. Что поделать? Идем. Не такая. И что тут сейчас будет? Я не вижу дна. И не увидишь. Идем. И так до бесконечности, пока дорога не кончится. Конец дороги. И что здесь скрывается? Цветочки. Ага, пчелы там. А такая... Нет, спасите, я случайно, пасанчики, не трогайте меня. Я уже был вашим преданным поклонником. Да. Ну, не сердитесь на меня, пожалуйста. А, что, убегаете, боитесь меня? О, нет, не боится. Есть один избранник, который гнутся за мною. Они хотят так расцеловать меня. Где тут? Его нету. Ладно, придется идти. Итак. Так, все, быстро. Надо быстро костер развести. Лезть. Надо побольше такого. Ага, трава.
Эх, травка. Только она должна быть зеленого цвета. Она почему-то... Похрик моего. Сейчас берем травку. Лида, иди ко мне сюда. Ха-ха-ха. Веточки. Угу. Наша дочь хотела прожить один денечек в этой игре. Ну, и хотя бы 3. Лучше 3. Наверное. Ничего эпичного пока нет. И не будет. Это будет долгая, бездарная ночь. Я это чувствую, что этой ночью что-то будет. Наверное, будет что-то. А может быть и не будет. Это вот как полагается, ночью будет идти. Поставим кострище. Поставим. Собрать ветки саженца. Ничего так. Еда. Дерево. А ветки мне будут вроде этого служить. Вроде жертвы огня. Все, идем. Ладно. Побегаем возле костра. Али, поливай. Али, поливай. Слишком глупо, ну что поделаешь. Надо еще дальше идти. Ветки саженца. Или екаешь тут, блин. Все, собираем, берем. Ага. Ладно. Что тут у нас можно сделать? Ага, наука. Без науки. Ага, надо камни найти, получается. И как же без цветочков. Поищем. Ну скоро. Надо бежать к костру. Я вышел. Так, подкинем. Тёк. Идеально. Тебе можно бегать. Али, холдиха, полисай, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Что-то на итальянском проболтал. Так что не судите строго. Берем. Угу. Ну и что мы взамен это получаем? Всего лишь какой-то костер. И тупого мальчика с топором. О, каждый всех зарубит. Напополам нахрик. Да, нахрик. Будет нахрик. Чего в темноте? Темно-то как. Я сам. Темно-то как. Ой, что это было? Я снова могу видеть. Да, можешь. А, нет. Добавить топливо. Добавили. Все. Конечно, жопу его эти шишки. Че, мне нужны, что ли? Нет, мне надо больше места освобождать. Идеально. Так, бежим. Снова деньги. Какое облегчение ты моего. Ветки. Спасибо. И что, ничего взамен не получила? Неблагодарная ты ветка. Рубим. Вот сюда. О, сохранение. Прям как прикольно все было. Шишки. Да. Все, теперь надо искать камни и делать научную машину. Без него никуда не денешься. Идем, бежим. Надо перемещаться из места. И выбирать, где будет лагерь твой. Бежим сюда. Бежим. Сколько леса тут. Фиг побери. Ну-ка, сколько я местности разведал успел? Ладно, надеюсь, в лесу нету волков. Гонщик, точнее. Да, гонщик. Их же так же вроде называют. Ладно, идем. Эх, можно уже и прятки играть. Которых я всех повыбиваю нахрен. Нахрик. Так, тропинка! Куда же она ведет? Она ведет к чуду. Да, наверное. Все, ага, кремень. Я без тебя никуда, шалунчик ты мой. О! Хабич! Хопа! Отлично! Убираем ветки саженца. Морковка!
Хочешь морковку? Ой, иди, ты мне сейчас не нужен. Ну ладно, я тебя заставлю жать морковку. Вот увидишь. На. Вкусно тебе. И какашки нужны. Какашки. Навоз. А хочешь ягодку? А? Что у тебя есть? Твоя тоже не уходить от меня. А дочь? Ура, давай говно. Говно. Дом свина. Твой домик, а? Нет. А хочешь? Да, это мой. Ты твоя тоже отойти от меня. Блин, я только свиней думаю, они бы себя покормить, а я его кормлю. Этого засранца, блин. Ну все, этого достаточно. Свин, хочешь жрать? На. Давай должен уходить от меня. И вот что благодарность, нездарный ты шалун тупой. Ладно, ничего. Все-таки. Идеально. Каменный блок. А я хотела уже его делать. Ну и не стал. Ладно. Инструменты, бритва, вилы, молот. Коктейль молотова. Надо кирку сделать. Идеально, экспортируем. И блин. Селитра. Камни. Кремень. Итого, что у нас получается? Сможем... толк, все равно нужна научная машина. Без никуда, как говорят. Лопата, молот. Ага, 2 веревки. А про кремень забыл. Ладно, свин, мне надо прощаться с тобой. Ты был хорошим другом. Что, не уходи, Геннадий. А как же я? Не бойся, свин. Рядом будет моя тень. А какая твоя тень? С небес? А почему с небес? Да потому что с небес. Наверное, вы догадаетесь, что я с ним сделаю. И как вы поняли, я его убью. Угу, травка. Ну и та травка, которую вы подумали. Я не наркоман. Кострище. Ветки. А топор надо бросить уже. Он уже... Синять! Он мне не нужен. Свин, это я тебе на память дарю. Он будет тебе вечно служить. Ладно. Вот, 1%. Пожалуйста. Это тебе на память обо мне. Он вечно будет тебе служить. Да, Гена? Да, свин. Нет. Так, вот семена обязательно. Еще семена. То есть сегодня везунчик. Так, берем. Ладно. Приготовим жрать. Приготовить. Еще приготовить. Павел, хочешь? Хочешь, я тебя накормлю? Киркой. Павучик, не бойся меня, я тебе не трону. Иди к папочке. Давай. Вот тебе факт, за что он напугал меня. Бездарная ты тварь. Сдохни. Паучье железо. Что же это? Ага, это паучье железо. Я думаю, это лечебная мазь. Все, ток. Вот где ваша братва прячется? Я вас нашел, раскусил. Ну что я вытворяю, блин? Ну, хоть запомнил, где вы будете. Так что, сын, живи пока месть. Так, надо сделать. Ладно. О. Добавить. Какое маленькое. Ладно. Пытка не пытка. Ты что, серьезно? Ну ладно, все, доигрались. Пожалуйста. Не жалко. А еще и жрать хочу. Я так хочу есть.
Ой, бедняга. Угу, и морковки приготовим. Их чувствую, будет пир на весь мир. Ладно, жареные ягодки. Как же без них? Сожру все. Ладно, пытка не пытка, придется еду искать. Хотя нет, еще семена есть. Пофиг. Алых Акбар, Алых Акбар, Алых Акбар. А сын поди думает, что там за дебил танцует. Идем, бегаем вокруг этого кострища. Сможем ли мы пробежать вокруг него? Да, конечно, не пробежим, а вокруг него. Да, глупо. Ладно, рубить деревья, как же без них? Дрышки нужны, чтобы топить. Жаль, что не печка. Тум-тум, ту-ту-тум, тум-тум-тум, ту-ту-тум-тум. Фух. Ну и все. Потом пойдем на войну с этими уродами. Ладно, я за этот день должен убить свина. Свиник, хочешь к папочке? Да, Геннадий, поможешь мне? Вот тебе. Я убивать. Я еще сам угрохну, урод. А я тебя вакаю тебя. А, нет. Мясо! Семена. А топор пусть лежит. Это в виде как доказательство, что свин был умным и сделал топор на 1%. Ага, приготовить. Идеально. Ну, хоть еду нашел. Так. Ага. А вы что, пауки, улыбайся? Я с вами потом завтра займусь. Или, может быть, не завтра. Ну, короче. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Мистер Фокс. Yeah!